Всем привет! Меня зовут Александр, мне 49 лет. Я живу в Киеве, в столице Украины. И уже более 22 лет являюсь частью замечательной церкви, город света в Киеве и старшим пастырем, который является Дмитрий Владимирович Масон. Хочу поделиться вкратце своей историей моего спасения и обращения ко Христу. Мое спасение, ну, как и каждого из нас, началось задолго, потому что Бог каким-то образом нас всегда подталкивает, подсказывает, направляет и идет ко спасению. Сознательное мое обращение к Иисусу произошло в 1999 году, в январе месяце, даже помню день, это было 27 января, морозный, зимний, снежный день. Меня друзья пригласили в церковь в город Света. Конечно, я не хотел, как-то упирался, но тем не менее согласился и поехал на служение. И когда я приехал на служение, ну, на самом деле для меня было интересно то, что я увидел э, собрание, прославление, много людей разного возраста. И для меня это стало немножко удивительно. Почему? Потому что традиционно, и э, как и многие из нас, я привык, что церковь ⁇ это православный храм, нужно пойти свечку поставить ну, так, в душе помолиться, но когда я пришел в церковь Горосвета, для меня было неожиданностью, вот, множество людей, песни прославляют люди Господа, и как-то интуитивно внутри я почувствовал, вот, хорошее место, потому что энергетика и, скажем, атмосфера, которая присутствовала, ну, вот, она вот неимоверно меня затронула. И в конце проповеди пастор сказал, кто хочет принять Иисуса в свое сердце. Я вышел, конечно же, и со мной еще несколько человек, Хотя внутри я немножко, ну, не знаю, даже не немножко, но переживал очень. Потому что зал полный, там больше, по-моему, я не знаю, 700 человек. И вот у меня мысли разные. Вот сейчас нужно перед всеми каяться за свою жизнь, там, греховную, за свои поступки. Ну, тем не менее, я вышел, потому что люди, которые меня окружали, они говорили, там, молодой человек, вам это нужно, выходите, не бойтесь. Я вышел на сцену, со мной еще несколько человек, и пастор Дмитрий, он обратился и сказал, хочу ли я принять Иисуса Христа своим Господом и Спасителем. Ну и в глубине э, сердца, в глубине души, да, конечно, я понимал, что я грешный человек, потому что жизнь моя, скажем, была, ну не блистала хорошими поступками, потому что в 90-х годах, вот, знаете, было очень непросто, и, ну, мы разные грабежи, разбои совершали. То есть, ну, скажем, вел себя очень, очень, очень плохо. Вот и понимал, что груз вины, да, за мои поступки, за какие-то проступки, он лежал на мне. И когда пастор сказал, хотите ли вы покаяться, то, конечно, я внутри, ну, наконец-то я смогу. Перед Богом покаяться, потому что ну, я чувствовал, что это нужно сделать. Ну и пастор Дмитрий сказал, что вам не нужно во всех грехах каяться, потому что Бог об этом знает. И мне это стало легко, потому что я понял, что не буду я перед всеми людьми сейчас рассказывать о своих тех страшных, злых деяниях, которые я совершал. И пастор повел в молитве. Я прочитал эту молитву, и когда я сказал, Иисус, води в мое сердце, прости мои грехи что-то во мне произошло, вот, ну, не могу это объяснить, но какой-то щелчок. И когда пастор сказал, там, поздравляем, теперь вы Божьи дети, Бог вас простил, следуйте за Христом. И вот в какой-то вот этот момент, вот я внутри почувствовал, вот какие-то вот внутри перемены. Я не мог мозгами это объяснить, но, но вот внутри это какое-то ощущение радости, какой-то вот надежды воскрешения, да, вот какая-то уверенность, ну, что-то вот внутри стало происходить. И когда я уже после служения встретился с друзьями своими, которые меня пригласили, я сказал, что теперь делать? И вдруг вспоминаю деяния апостолов, когда там люди покаялись, они говорят, что нам теперь, братья, делать? Ну, мне сказали, ходи в церковь, читай Библию, ну, и следуй за Христом. Вот это было мое уже осознанное покаяние, и вот уже скоро будет 23 года, как я в церкви Город Света, помогаю в служении, служу, я часть этой церкви, и я благословлен, и ни секунды за эти годы я не жалею, что я принял Иисуса Христа в свое сердце. Бог меня простил, Бог меня благословлял и благословляет, и вы знаете, на самом деле я понимаю, что без Бога ну, просто жизни нет. нет. Нет раскрытия талантов, нет уверенности, нет надежды. Сейчас у меня семья, ну, дети, да, я счастливый человек, я благословлен, и я хочу, чтобы как можно больше людей они узнали о Христе. Я проповедую Евангелие, я стараюсь вот хотя бы вот одному, но каждый день сказать, что Бог тебя любит, потому что в этом мире сегодня люди очень нуждаются во Христе. Все, что происходит, это на самом деле, ну, люди переживают разные трудности, проблемы, сложности, и люди нуждаются во Христе. И вот мое такое осознанное покаяние, оно произошло 20, более 22 лет назад. Но еще один момент я вспоминаю, когда в 92 году, ну вот как вначале я сказал, что каждый там, да, из нас, каждый человек, он на пути к спасению, какие-то э, ситуации, события, они пришествуют, да, как Бог нас подводит, подводит, дает нам возможности, людей приводит, которые нам проповедуют. И вот э, один из таких моментов, я помню, это был 92 год, я служил в армии. Служил я в армии сначала в, Росс... в Советском Союзе еще, принимал присягу на верность Советскому Союзу. И потом уже, когда вот Союз распался, я приехал, вернулся в Киев, служил под Киевом, дослуживал и принимал тоже присягу на верность ну, Украины. И когда я служил, уже здесь дослуживал, это недалеко от Киева военная часть, к нам приехали братья-баптисты, братья и сестры, и они проповедовали в клубе. Вот, знаете, для меня это было настолько интересно, но армия и вера, церковь, что-то казалось очень диаметрально противоположно. Но, тем не менее, они приехали там целой группой, командой, и нас всех служивых, солдат, там, скажем, да, пригласили в этот клуб, мы туда все пришли, сели, и они стали петь песни. Вы знаете, ну, Бог начал уже касаться меня. Это 92-й год. Вы знаете, я ощущал внутри, да, что ну, Бог есть, но я не понимал, как можно его найти. Там, да, и вот я ходил в церковь православную, там, я ходил э, в какой-то ну, или католический костел или в монастырь. Да, то есть у меня внутри был поиск, но я не понимал, как его найти, потому что э, ну, жизнь-то не менялась, а я понимал внутри, что жизнь должна измениться, что так как я жил, я не хотел жить. И вот э, они стали прославлять Господа, петь песни, потом была проповедь. И вы знаете, меня так коснулся Господь, что я весь вот в слезах вот что-то стало происходить в моем сердце. Да? И когда переводчица сказала, кто из вас хочет принять Иисуса Христа в свое сердце, Господа, мы спасителем, вот идите на сцену. И вы знаете, я уже на тот время там по, по армейским законам был дедушкой. То есть вот как бы свои армейские понятия. И люди, офицеры, солдаты, да, там, сидят, и мне как-то внутри, да нет, что подумают о тебе офицеры, твои там сослуживцы, ну, как ты выйдешь, типа, проявишь слабинку, типа, и я внутри, нет, я иду. И вот, вот как меня, как Бог вытолкнул, я первый, представьте, я первый вышел на сцену, и я стою, полный зал, там, весь этот клуб, солдат, офицеров, и еще пару ребят вышло, и я весь в слезах стою. И девушка переводчица, это, ну, она говорит «Вы хотите Иисуса принять в свое сердце?» Я говорю «Да, хочу». Она провела в молитве покаяние, ну закончилось служение, все закончилось. И знаете как, на этом этапе все мое познание Бога и дальше следование закончилось. Ну как бы никто не подсказал, не направил, куда нужно пойти, в какую церковь. Я остался опять в армии, дослужил, вернулся домой. И на этом как бы, да, познание и исследование за Христом оно закончилось. Но я уже принял Иисуса, я уже понимал, да, что-то в моем сердце произошло. И 93 год, когда я пришел с армии, такое сложное было время, союз распался, очень было там с работы трудно, там, ну и так далее. И приехали к нам наркотики, героин, там, потом еще разные другие наркотики, я стал употреблять. Но я не был зависимым, но я любил как бы с друзьями, знаете, как мы говорили, ну, там, мы хотим просто там, как бы кайфануть, расслабиться. Но и я понимал, что если я не остановлюсь, ну, просто моя жизнь на этом закончится. Хотя мои друзья, все с кем мы вместе общались в 90-е годы, ну, больше 30 человек, их уже, уже давно нет в живых. но ну, ребята не дожили там, до 40 лет, кто-то После 40, кто-то до 40 умер ну от наркотиков, кто-то с алкоголем. Историю вспоминаю, что подтолкнуло вообще к покаянию. Да, был 92-й год, когда я в армии принял Иисуса в свое сердце. После армии я как бы пошел уже так немного по своей колее 90-е годы денег не хватает, как раз вот все были, ну такое было понятие, как рекетерство, там, группировки, бандитизм как-то вот все затянуло. Вот и ситуация произошла в 96-м году, в меня стреляли, я потерял 3,5 литра крови. Ну на самом деле в человеке вот плюс-минус 5 литров. И когда меня привезли в Киеве в больницу скорой помощи, то врачи давали 50 на 50. То есть, ну, либо вытянем, ну, либо не вытянем. То есть, не было уверенности. Вы знаете, ну, ситуация сложилась в том, что, ну, как бы, драка произошла, да. Я защищал девушку, там, ребята обижали, я вступился, ну, тоже был выпивший. Мы как раз после ресторана, уже это было где-то час ночи приблизительно, вот. Мы приехали на район, и вот я увидел, что девушку обижают, я решил вступиться. Вот. Ну и завязалась драка, и одним словом меня выстрелили, пуля пробила паховую артерию и центральную бедренную вену. То есть за счет вот этого я сильно быстро терял кровь. И чудом оказалось то, что рядом была машина, меня сразу быстренько доставили по станции скорой помощи у нас на районе. Там быстро дежурные врачи скорой помощи, они ну, пытались перетягивать паховую артерию, но паховую артерию, но очень сложно. Они все время... Пока везли меня в больницу скорой помощи, это вообще справа берега на левый берег, приличное расстояние, они все боролись, чтобы ну, остановить кровь перетянуть паховую артерию. Тем не менее, меня привезли в больницу скорой помощи. Интересно, что врач, который дежурил в это время в больнице скорой помощи, его фамилия доктор Божий. Ну, вот такое, как бы, да, интересное тоже стечение. И они меня быстро в операцию. Операция длилась 4 часа с половиной пластиковой трубкой там поставляли, шили артерию, шили вену. И уже я утром очнулся, и, знаете, я думал, что я уже на небесах. Почему? Потому что смотрю, люди в белых халатах, думаю, да, ангелы уже, наверное, ходят. И я, когда уже пришел в себя, я стал вспоминать, мне рассказали, да, парень, ну вот ты чудом остался жив, потому что ну, мы думали, что ты из-за потери крови, мы тебя не вытянем. И вы знаете, когда я... Уже осознанно обратился к Богу, я подумал об этой истории, и я, и я понял, Бог, вот ну, это мое субъективное понимание, что благодаря тому, что я тогда в 92 году не проигнорировал, не постеснялся, не вышел, да, ну, вышел наоборот на сцену, и с покаянием, Господь прости меня, да, я понимаю, что я грешный человек, да, я понимаю, что я там, ну, там жил неправильно. Но благодаря тому, что я тогда вышел и покаялся, да, вот чисто от сердца, Бог вот подарил мне вот второй шанс жизни. У меня была ситуация, похожая, только в меня стреляли и пробили паховую артерию, бедренную вену, а друга у меня убили просто в драке, ну, случайно ножом попали в, пах, в паховую артерию, и 15 минут он истек кровью, и скоро не успела его спасти, ему было 18 лет. Поэтому, когда я все это осознал, я понял, что Бог подарил мне второй шанс жизни. И я пообещал ему и сказал, Господи, я хочу всем людям в мире рассказать, как ты спас меня, что ты подарил мне второй шанс жизни, и я хочу служить тебе и хочу следовать за тобой. Поэтому ну, такая вот удивительная история. И я знаю, что это Божье чудо, что я сегодня перед вами могу на большую аудиторию рассказать свою историю. И я знаю, что Бог, Он хочет, чтобы Каждого из нас история, она послужила тем, кто еще вот-вот должен спасти. И вы знаете, вот все то, что происходило после, после армии, меня постепенно-постепенно вот Бог вот подталкивал и подводил. Ко мне приходили на улицы люди, там парни, девчонки, Иисус вас любит, Иисус вас любит, Иисус вас любит. Я говорил, ребята, ну отстаньте от меня, я молюсь очень наш три раза в день там, или на ночь, я там с Богом все окей. Ах, сам внутри я понимал, что ну какой окей, никакого окей, внутри пустота. То, чем я живу и чем же занимаюсь, это вообще то, что приведет либо в тюрьму, либо в могилу. И вот, вот эти слова, Бог тебя любит, Бог тебя любит, каким-то образом они ну, настолько во мне отложились, что когда мои друзья уже близкие... Они меня пригласили в церковь. Я уже, знаете, как такое, как вот вроде был готов уже, да, прийти и покаяться. И вот они меня пригласили, я пришел в церковь, и вот мое христианство началось с 99-го года, и, и продолжается. Слава Богу, и библейские школы там, и разные семинары. Это все, что ну, меня наполняет сегодня. Поэтому я счастливый человек, я настолько благословлен. Знаете, внутри я очень-очень счастлив, имею надежду в будущее, я служу Богу, у меня есть призвание, которое я хочу исполнить. И я, знаете, обращаюсь ко всем, кто меня увидит, кто меня услышит. Я хочу сказать, Бог вас сильно любит. Это первое. Он добрый к вам. Ну, чтобы в вашей жизни сейчас не происходило, просто доверьте ему свою жизнь. У него есть лучший план для вашей жизни. Я вам свидетельствую. За 22 года 23 будет скоро. Я ни секунды не жалею. Я знаю, что Бог помогает. Он всегда рядом. Бывают трудности, да, бывают ошибки. Да, мы люди. Но Божье милосердие, Его великая любовь к нам, она никогда не может остановиться. Никогда. Поэтому, друзья, я кому-то сейчас хочу сказать, в той ситуации, где вы находитесь, просто доверьтесь Богу. Бог не опоздает. Он всегда будет рядом. Он вам поможет. Он хочет вас благословить. Поэтому благословение вам, моя история, знаете, я Богу сказал, Господь, хочу по всему миру рассказать свою историю, и вот, знаете, это возможность, пусть Бог благословит, ну, где бы вы ни были, Бог любит вас, и у него есть лучший план для вашей жизни.